Сегодня 3 июля 2013 года. Я в пасынках иду к памятнику. Сегодня день незалежности Беларуси, независимости и день освобождения Беларуси. Совмещенный праздник, главный праздник Белорусской Республики. Дорога к памятнику. Будем потихоньку снимать. По дороге к памятнику деревня. И вот интересные уголки. Ну, остановки наши пасынские по дороге к памятнику. Раньше памятник был событием районного, межрайонного, областного значения. И когда идешь в это время, едут машины, грузовые машины украшенные, артисты едут. Народ идет вот колонной, машины кругом стоят приехавших. Сейчас тишина. Пока я единственный, кто идет в этой колонне. Остановка пасынки. Вид на озеро Нарыч. Это с Андрушевой горы. Ну, где съезд. Вот. Лодки сюда подвозят. Необычный вид на остров. Вдалеке там памятник. Указатель расстояния до Минска. Деревня Пасынки заканчивается. Вот впереди памятник. Запретная зона по дороге к памятнику. Стояночка заполнена машинами, вон автобус даже. Люди ходят, значит, на празднике буду я не один. Приехал автобусик, колонна людей направляется к памятнику. Вид на озеро Нарыч, на заливчик. Вид на остров. Праздник идет, выступают ветераны. Люди тоже есть, немножко, но есть. Люди легендарных перемог, вы и слава наша, и сумление, и опора вы в непрерыв, не стирая час. Боевые медали и... Ты и крыничная, ты и озерная, ты и лесная, и журавинная, хлебом пахучая, песнями звонкая, и соловьиная, и журавлиная. С чем поравнать тебе, родная, милая, где еще знойдешь... Читался текст в карандаше.
войны. Немножко пожалеть. Вот скоро возвратимся мы с войны, и счастливы, как прежде, будем мы. А дальше слов нельзя прочесть, там столько капель слез не счесть. Она его так бережно хранила до конца, запомнив нас души черты любимого лица. Года, как ждал тебя синий Дунай, народом Европы свободу принес яркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной в битвах гармонии вальс русский играл наш солдат. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай. Цветущий и поющий яркий май, вихри венцев в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Памятник 45-го года, как долго Дунай тебя ждал. Помнят Альпы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венцев в русском вальсе сквозь года. Помнит сердце, не забудет никогда. Дорогие друзья, здесь открыт. Благословен и край наш под озером синий, лугов раздолье, вы широкий степ, сынам даючее житё жанчыны и нивы, родячие хлеб. Благословенные лясы наши и реки, наш белый сад, блакитные ляны, благословенные,
завсёды і навеки країни нашої верные сини. Су тебе насустрач люду у тих вачах, що мені дала ти, у словах тих, якими буду доскону марного багатий. Стану на досвідку, ноги в росі утоплю. Кожною жилкою я чую земельку землю, родною близькою, що вгадавала мене і напівала те шотні пісні своє. Земля одиная під вітри канапел, да жов цимбали широту органи грають, і ти співи, як само життя, мій льос з тобою навек я знаю. Від Нагатовичі на нарочі, на людей. Тихо залиш. Бачив, не забыть. І там рака тече моя неповная, і там берозок белый как. Были рестораны в каждом закутке, народу было много, ни по вообще не пробиться, вот спотыкались. Ну, меньше стало, так и в живых мало осталось. Стоит как по закону, празднично. Берега вы мои, берега, берег левый, берег правый, Нарочь стала моей судьбой. Я горжусь этим краем по праву, Нарочь стала моей судьбой. Озеро полное света,
жила. Я любила и счастливою была. Повидала я немало и на все хватало сил. Зорьки алые встречала только с тем, кто сердцу мил. Молодушки, молодки, зеленые ростки, наш бабий век короткий и ночи коротки. Памятник закончился. Расходимся. Дорога домой в Пасынки. Мы расходимся, и только памятник величественно будет возвышаться над Нарочью. Стояночка опустела. Этим березнячком бывшая гора Куколище, которую превратили в дороги. Интересный дом в начале Пасынок. С Надельской стороны. Пасынский придорожный зеленый коридор. У дороги таились остатки ЗОТа. Эхо Первой мировой войны. Пасынская остановка. Нынче все, что слева и справа от дороги, напротив пасынок, можно называть смело пасынскими джунглями. Туда не сунешься. Мы возвращаемся с памятника. Впереди одинокая фигура девушки и я. Вот нас двое. Мы вернулись с памятника.